Ну что, мой капитан, ты готов к новому опыту? Сегодня мы хотим показать вам очень простой и интересный опыт. Мы с Артурчиком очень любим море. Мы очень любим купаться в нем. Но, к сожалению, круглый год там нельзя быть. И мы решили частичку моря сделать у нас дома. Дома. Да, дома сделаем море. Нам для этого понадобится совсем чуть-чуть. Бутылочка с подкрашенной голубой водичкой. Да, что у нас есть еще в маленьком стаканчике? Ракушки? Да. Покажи ракушки. Вот у нас ракушки и обычное масло, как можно прозрачнее цветом. Ну что, начинаем делать наш опыт? Можно я тебе помогу? Ракушки будем бросать? Да. Давай. Для этого нам понадобится бутылочку мы взяли с широким горлышком, что вам советуем, чтобы туда побольше могло влезть. А ну давай попробуем, влезет эта ракушка? Это не влезет, это останется нам на память. Давай будем вот эти насыпать. Мы насыпаем в бутылочку наши ракушки, которые мы собрали на море. Камешки маленькие. Ой, поразбегались ракушечки наши, да? Чтобы у нас море было как настоящее. Давай насыпаем. Ракушки высыпали? Да. Теперь нам надо налить туда масло. Для этого нам понадобится воронка. Вставляй ее в бутылку. Другой стороной. Другой. Да, вот, молодец. И мы туда нальем масло. Теперь нам надо ее хорошо закрутить. Вот так. Вот наше море и готово. Вот какая красота, да? Красиво, Артурчик? Да. Держи. Это мы лишнее все убираем. А будем делать шторм? Да. Бери бутылку и труси ее. Да, вот так. И переворачивай. Вот. Ух ты, как красиво, да? Красиво у нас море получилось? Да. Вот такой мы сейчас там шторм сделаем. Вот такое получилось красивое море, прям как настоящее, да? Да. Тебе нравится? Али. Шарики там, да? Да. Воздух у нас. Мы надеемся, и вам наш опыт очень понравился. Поэтому ставьте лайки, оставляйте нам комментарии ваши, подписывайтесь на наш канал. И всем пока-пока! Ставьте Да. правильно лайк! Папа. Подпишись на наш канал!